Următoare chestiune. Cu privire la aprobarea deciziei Consiliului Municipal Bălți, numărul 3/24, cu privire la transmiterea încăpirilor locative. Avizul comisiilor. Comisia consultativă zice de azi pentru gospodărie, realizează presiune. Întrebări, domnilor. Noi am primit decizia 30 martie 2017 și am transmis acest apartament la direcția de învățământ ca să le repartizeze ca de servicii. Am omul întors înapoi. De ce? Și nu au nevoie de apartamente, nu avem specialiști. Tigre, de exemplu, sau specialiști care nu întoarce înapoi acest apartament. Администрации управления образования молодежи и спорта, что у них одна квартира служебная, это недостаточно для такой массы работников в сфере образования и спорта. Поэтому они отказались, не единожды мы выносили на заседание совета данный проект решения. И опять выносим по их обращению, по заключению управления образования молодежи, что они не берут эту служебную квартиру. Она у нас как в аппарате Примарии числилась на бухгалтерском учете, так она и есть. Отменяем только решение суда. А ну, суд. Чем если бы я против выдачи чисел? Допотрива. Аптино. Трейд. Următoare chestiune cu privire la autorizarea căsării mijloacelor la fixe aflate în administrarea, întreprinderii municipale, amenajarea teritoriului și spații verzi din municipiul Bălți, cu drept de gestiune economică. Avizul comisiei. Mulțumesc, domnule președinte. Comisia de consultativă de specialitate pentru gospodărie realizează povestirea acest proiect. Domnule Ota. Propunerea ca să fie pus în preambule, da? Numărul procesului verbal al Consiliului Administrației, dacă a fost. Dacă nu, atunci... Dar este rășenie. Este rășenie, mulțumesc. Altă propunere. Cine este pentru proiectul de decizie ca bază? Împotrivă. Abținut. 1. Cine este pentru completarea preambulei cu numărul procesului verbal al Consiliului de Administrare? Împotrivă. Abținut. 1. Domnul Dobrogean, m-am înțeles cum ați votat. Pentru? Nu, mă uitam direct la mine. Cine este pentru proiectul de decizie în întregime? Împotrivă. Abținut. 1. Următoarea chestiune cu privire la primirea patrimoniului de la Glanțul Prinderii Municipale Asociației Pieților Municipiului Bălți, în proprietatea municipiului la Glanțul Prinderii Municipiului Bălți, transmisia anterioară în administrarea Prinderii Municipale, regia canal. Avizul comisiilor. Comisia consultă de specialitate pentru gospodărie realizează postiri cu decizie se acceptă cu următoarele Proiectul decizii se acceptă cu următoarele adăugări. Investitorul se înlăture toate neconformitățile conform documentației de proiect. Întrebări, domnul Ceaschi. Mulțumesc. Este numărul de sesie directora canalului, preferința pe canalul protejat. Este tot răzare. Господа, коллеги, мы с вами общались на эту тему, на вопросы, на комиссии и так далее. Вы готовы принять в таком виде, как есть на сегодня, сессии, полностью систему работы, в том числе документами? Готовы ее обслуживать, принять на баланс? Дело в том, что эти сети уже работают, и вода по ним идет. То, что нужно было доделать в первую очередь, мы доделали с подрядной организацией, мы сами пошли доделали. Все остальное примем так, и будем разбираться в документах. То есть, по сути, дальше доделаете то, что надо сделать, свои собственные средства, вопросов не будет. Спасибо. Алтон, помню.
Галина Ивановна, такой же вопрос. Были ли заседания и в Автоканал, и в объединение рынков? Объединение рынков есть протокол 8/21. И есть, у меня здесь только согласие. Согласие не дает руководитель, дает совет сначала, утверждается. Я уточню. Не могу ответить. Ну, тогда давайте отложим на путь. Маскович, хайдет тот же самый на экзаменара, на традиционной рейтинге унипиаоксиши. Экзаменом экзаменара очистую субъект, пенту урматуаре шединца фасилу и медиат каре урмеза с айпологом. Да? Но у гейца часа просто подирает меня с тобой. Ну, дуарно спон, что не говорим о рейтинге, да, так, если вы не регулируем в нафте, требует быть очень foarte clar. Но администрация требует приготовить мне mai bine, когда мы каре шединцы. Аста и пропонерия пенту дата виитоare. Și undeva trebuie să fie și toate actele semnate ale Consiliului de Administrație. Da. Amânăm. Amânăm. Noi am o propunere de data viitoare, dacă o spus și noi, trebuie să dăm un sens. Eu aș propune ca să fie anexate, măcar în format electronic, copiii la aceste decizii. Nu să fie diferite, dar măcar să fie... La decizii sau procesul de bani Consiliului? Procesul, decizii Consiliului, da, la administrativ, procesul de bani. Ca noi putem să le citim și... Bine, haideți să procedăm, mă văd. Cine este pentru proiectul de decizie ca bază? Împotrivă, abținut, unanim. Și noi trebuie să votăm acum propunerea dumneavoastră cu procesele verbale a Consiliului de Administrare. Cine este pentru? În preambul să fie inclus. Împotrivă, abținut. Cine este pentru a amâna examinarea proiectului de decizie pentru următoarea ședință Consiliului? Împotrivă? Abținut? Unanim. Vă mulțumesc. Următoarea chestiune cu privire la primirea predarea cheltuielilor capitale cu capitalizarea ulterioară obiectivelor proprietății municipale. Avizul Comisiei la total. Comisia de Anunciare a Anunțării Comisiei. Să-i recomandă
хотел. Мы еще дополняем там в приложении год автомобиля. То есть первая позиция 1994 год и автомобиль «Кардинал» 1995 год. Инициала честные лицензии есть, лицензия функционированной статьи. Такой канал есть протокол заседания Админсовета 31.10.17 года. Но обращение у них поступило в феврале месяце. 18. Este o recomandare pentru întreprinderi municipale. Să nu ajusteze bilanț contabil pe la anterior transmitere bunurilor fixe sau nu. Adică se primește că noi deja cu ceva timp am transmis utilajul ăsta sau la Glorying Engineering, dar evidența contabilă nu a fost ajustată la eu скажу, что шефы лидеров муниципалитета будут сильно кладут, я часто рекомендую, потому что если у нас партия не так, то лучше. Спасибо. Я поддерживаю те вопросы, которые сейчас высказались, и вы в том числе. Если можно, я хочу задать вопрос директору предприятия, который принимает на баланс эту технику, то что это так, наверное, удобно. Вот. Илья Борисович, а что мы только сегодня рассматриваем этот вопрос? Техника находится у вас, я так понимаю, давно? Полтора года. Полтора года. Вы что, за полтора года на ней не работали? Полгода. Интересно. Я сам себе задаю вопрос. Это каким образом? Каким образом вы для работы, если надо, допустим, Игорь, я прошла капитальный ремонт. Игорь, если есть микрофон, то можете нажать, и вас видно, и слышно. То есть вы забыли об этом, что надо ее как-то определить эту технику? Она приведена и передана. Просто в момент передачи техника была неисправна. Автоканал заказал запчасти, у него не было финансовых средств. Эти финансовые средства оплатили мы, поэтому и часть этих расходов мы всегда взяли автоканал. Мы все. 50% взяли на себя мы, для того, чтобы снять нагрузку за автоканал. Поэтому сегодня эти просто расходы определяются. А техника была передана, как положено, в конце 2017-2016 года в ноябре переработки. Спасибо. Поэтому сегодня не рассматривается вопрос передачи техники. Просто вопрос о регулировании бухгалтерского учета. Я хочу высказать, я еще не знаю, насколько вы владеете, но я вам подскажу, я владею этой ситуацией. Значит, те капитальные вложения, которые были вложены и затрачены какой-то определенный месяц, они в том же месяце должны быть определены в бухгалтерском учете и всех этих документах. Я не могу понять, как сегодня с полтора месяца вы сможете определять финансовые затраты или пополнение, или другую цену и так далее и тому подобное. Может быть, даже больше это относится к муниципальным предприятиям. Потому что нарушение налогового кодекса, мама, ваша голова, начинает, понимаете, что не говорит. Это другое, чем нарушение налогового кодекса, когда мы через полтора месяца начинаем решать вопросы финансового определения, затраты и так далее, согласно бухгалтерского учета и налогового кодекса. Спасибо. Макфенч, дело в том, что в бухгалтерском отчете отчетности Glorying Engineering и автоканала эти все расходы были отражены. Просто сейчас, по прошествии времени, автоканал должен был увеличить балансовую стоимость этого автомобиля за счет этих расходов. То есть в бухгалтерии все отражено у всех. И в налоговых целях тоже. Заключение комиссии по проекту положительное. Комиссия команда пробует проект на чистый курикуман. По ОДВ для пропустит дирекция. Данное имущество мы даем согласие только на прием имущества окна. На комиссии попросили уточнить, какого все-таки года этого имущества. Это 2003-2004 годов. Это не новое имущество, которое было в пользовании к нам, а они сегодня просто передают нам это имущество. Безвозмездно, согласие, советуется.
чине се первото проектно гидри чизи и хабаза. Împotrivă. Absolut. Nu e. Cine este pentru modificările aia propuse de profil? Direcție de profil. Împotrivă. Absolut. Domnul State, dumneavoastră, cum ați votat? Pentru. Mulțumesc. Cine este pentru proiectul de decizie în întregime? Împotrivă. Absolut. Nu e. Mulțumesc. Următoarea chestiune cu privire la modificarea deciziei Consiliului Municipal Bălți, 7.30. Vă rog frumos avizul comisiei. Comisia financiară a realizat pozitiv proiectul și. Comisia pentru gospodărie recomandă aprobarea proiectului. Întrebări. Nu sunt. Cine este pentru proiectul de decizie? Împotrivă. Abținut. 1. Următoarea chestiune cu privire la modificarea deciziei Consiliului Municipal Bălți, numărul 14/9 din 17 mai 2001. Vă rog frumos, avizul comisiei. Comisia recomandă aprobarea proiectului. Там есть техническое дополнение на государственном языке после слов преамбуле. Улица Сорока, 99, сделать перевод записанного в регистре недвижимости номер 238 и дальше. На русском языке это слово есть. Да, все очень. Ну, там, как перевод. Германа, вопросы посвященного. Этот молодой человек, который присутствовал в здании комиссии, да, насколько я знаю, тянется вопрос очень давно, долго. И там вопросы были связаны с судебными издержками, то есть судами, с между ними и так далее и тому подобное. Можете сказать, вот эти суды закончились, они полностью пришли? Нет, там суда уже нет. Уже нет судов, то есть никаких нет, проблем? Это уже для регистрации документально. Один документ, другой документ. Спасибо. Будьте здоровы. Cu ținerea faptul la recomandărilor directorilor de direcție. Cine este pentru? Împotrivă. Abținut. Unanim. Următoarea chestiune cu privire la modificarea deciziei Consiliului Municipal Bălți, numărul 6/20 din 27 octombrie 2011. Avizul comisiei. Comisia financiară a realizat pozitiv. Comisia pentru gospodărie recomandă aprobarea proiectului. Întrebări. Nu sunt. Cine este pentru? Împotrivă. Abținut. Unanim. Următoarea chestiune cu privire la permiterea întreprinderii municipale gospodărie locuții comunală Bălți de a prelungi termenul de valabilitate contractului de locațiune cu centrul de poștă Bălți, filiala întreprinderii de stat, Poșta Moldovei, avizul comisiei. Comisia consultivă recomandă aprobarea proiectului. Елена Ивановна, есть протокол от инсайдера? Протокола? Муниципального предприятия, жилищно-коммунального хозяйства? Да. Нет. Согласно положению и постановлению правительства, и нашего положения, утвержденного решением совета, не требуется при продлении выписка из Совета. Мы уже на одном из советов, когда продлевали рынку однажды, мы это не требуем. Да, мам, добрый день. Да. Есть ли договорное техническое обслуживание этих помещений с муниципальным предприятием ЖКХ и больше не могу? Я не могу это ответить, потому что в перечне документов, которые прилагаются к заявлению, это не требуется. Поэтому я не могу ответить. Там просто постоянный спор. Почта Молдовы на то, что они это помещение в аренду берут, а заключать договор на техническое обслуживание этого помещения с муниципальным предприятием отказываются. И мы несколько лет были с ними судебные иски, чем мы закончились, я не знаю, поэтому сейчас спрашиваем. В решении, в проекте решения написано заключить договора на техническое обслуживание нежилых помещений и другие договора. Пункт 2 проекта решения. Да. Я поэтому и спрашиваю, потому что в каждом проекте решения на продление договора аренды это указывается, но после заключения договора предприятие отказывалось заключать договор на техническое обслуживание и так далее. Поэтому всегда момент продления договора это был тот момент X, когда можно было каким-то образом их заставить это сделать. Такой музыка.
что Балши, конечно, товарищи, что есть заключение администрации муниципального предприятия, что они дают добро на продление срока действия договоров найма. То есть заключение положительно по всем адресам. В общем, знаешь, да, то есть там в честь этого проекта были честны. Работаем. Актилов. Вдарите сыны, которые вам не вкали дичизии, совету вашему спорту, где катать, а и норму комитету экзекутива, в отеле, из них сейчас. А вы за комиссию вам? Комиссия вам солдатир, где вы пенку сыны, рекоманда отрубали, как вы будете чизы. Антрибаш, стимулы, у прибили на аппарат-терапию на геолокационе. А без комиссии ворвал? Комиссия рекоманда попали в проект увеличить. Утреба. В течение себе тоже проект увеличить. Нам потреба. Акцина. На них. У аппаратуры кистюми у прибили экзаменарий на фиктерии. Официально территориала почвали дестат, но 13.04. Дин на 19.03. Propunere, se poate. Da, subiectul de zi. Eu propun ca să examinăm chestiunile așa cum sunt pus în ordine de zi. Următoarea este cu privire la numirea domnului Bătân. Și mai departe să vedem de toate problemele. Eu consider și avem și părerea secției juridice, șefului secției juridice, că în data de 17, 14 consilieri nu puteau să ia decizii. Deci eu vă rog să puneți la loc, să continuăm mai departe pe ordine de zi, cu întrebarea 19 și vedem... Domnul Balanu este în ultima instanță, instanță de judecată. Este oficiul teritorial de cerare de sat, este instanță de judecată care se va expune vis-a-vis de legalitate sau ilegalitate acestei decizii. Pentru faptul că aceste decizii vor fi contestate, și vor fi arătate aplicate și vor fi arătate. În cadrul unei ședințe, un subiect nu poate fi examinat pe două ori și votat. Supus hotărârii. Deci nu doriți să puneți la ordine. Eu nu dau de exemplu. Noi acum suntem la examinare, dispunem cu privire la examinare notificării oficiului teritorial Bolsa, Hancirea, Hancirea. Vremea noastră este între următoarea întrebare, este între vremea 19. Adunați-mă. Încă o dată vă repet. Pentru aceasta, ca să ne spună nouă, legal sau ilegal, a fost luată decizia, este cancelarea de stat și instanța de judecată. Atunci vă sumați responsabilitatea pentru, nu știu, asta personal, pentru consecințele care vă spun. Dumneavoastră m-a amenințat, domnule? Nu, nici într-o caz. Deci cum a spus? Când vor fi anulate aceste decizii, domnul Pomoschi, pe subiect, pe ordine, nu pe ordine, pe subiect. Вопрос 19. Я сегодня начал, прошу вас высказаться по этому вопросу, насколько было детально рассматривание этого вопроса. Но я у нас не было этапа экзаменерии, кистюни, по нотификации, по официальному территориалу, по канчеварии и дистат. Ворог фурмоз, авизу комиссии на 6 субъект. Прошу сделать перерыв на 15-30 минут для того, чтобы могли проконсультироваться. У вас это было без дневных. Вот у меня все стало зашибиться, комиссар, что мы не дневняться. Светлана Икарь, Светлана Мунка. Хотите, у меня завтра по своему конструктиве осознал. Ну? Хотите самучим, с этим не самым часто в ордене визи, с каким шибинцем. И это было, дали шибинцем, пустим, воискуйся, воискуйся, кончевали места. Și noi vom examina aceste notificări dacă ele vor fi. Dacă ele vor fi. Avizul comisiei, domnul Mapu, și vizavidele și care ne ajută. Я перерыв, поставьте, пожалуйста, этот вопрос на голосование. Прошу 30 минут перерыва. Спасибо. Ольком есть пауза до 2 ори. Димонка, но я вот так, как и пауза до 30 минут. Что нормально?